Девочки и мальчики, привет всем, мои дорогие. История, сказка, не отвязка. Вы знаете, сколько сейчас времени? 11:30 ночи. Я только что прилетела в Орландо. Посмотрите. Должна была прилететь в Орландо в 3 часа дня. Вы помните, я с вами делала прямой эфир? И в это время очень много раз кричала женщина. Так вот, она кричала мне: Наталья Фалькона, где вы? Короче говоря, я села и сидела на гейте, который у меня написан на билете. А в последний момент гейт поменяли. Короче говоря, сейчас приду в машину и все расскажу. Это просто жесть. Мало того, что у меня все болит, так я еще сидела 7 часов в аэропорту между самолетами. Короче, все сейчас расскажу. Погоди. Вообще, это просто жесть. Надо же. Это же надо же такому произойти. Опять же, это могло произойти только со мной. Ждем, когда подойдет поезд, как обычно. Маленький поезд, который нас отвезет туда, где я могу уже взять свою машину. Ой, вообще, как же я устала, вы не представляете. Пока сидела в аэропорту 6 часов, сидела в интернете и писала комментарии, кому можно и кому нельзя, всем подряд. Ну что, дорогие мои, едем. Посмотрите, времени у меня 11:30 ночи. Идти, мать. Господи, сейчас еще и экзит-то проеду. Так, погодите секундочку. Ой, сейчас все расскажу, как есть. Уже называйте меня дурой, как угодно, мне все равно. Но я просто сама в шоке от себя и вообще в шоке от ситуации. Это просто кошмар какой-то. Куда я поехала-то? Господи, это же не экзит. Ой, погодите, вернусь. Так, выезжаем. Нашли экзит. Я вообще, девочки, мальчики, я в таком шоке, честно говоря, от всего этого. И вообще прям у меня какая-то депрессия на самом деле. От того, что я не приехала. Я должна была приехать вообще в Орландо в 4 часа дня. В 4 часа. И приехала, 12 часов ночи. Короче, дома я буду только в час. Итак, девочки мои дорогие, буду ехать, и вы будете видеть дорогу. И я буду вам рассказывать, что со мной произошло. Короче говоря, всему виной невнимательность. Моя невнимательность, это какая-то жесть. И мне за это стыдно. Но я буду рассказывать то, что произошло. Вы можете надо мной смеяться, можете писать там какие-то комментарии, все что угодно. Но действительно я сознаю, что моя невнимательность сегодня меня подвела настолько, и это мне огромный урок. Короче говоря, у меня же были билеты на сегодня, да, и по своей невнимательности я увидела, что мой самолет должен отправиться в 2:40 дня, то есть 14:40. Оказывается, в 14:40 было написано, что он должен уже прилететь был в Орландо. Оказывается, мой самолет был в 11:53, по-моему, в 11:53, или посадка в 11:53 была, я уже сейчас не помню, у меня этого билета нет. Вот, что же произошло? Я думала, что я приехала в аэропорт за 4 часа, как написано мне. На самом деле, я в аэропорт приехала за 1,5 часа, и я, в принципе, только-только успела бы на свой самолет. Но, как вы помните, я начала делать лайвстрим, думая, что я приехала в аэропорт за 4 часа и думала, у меня еще много времени. Да? Я ведь пришла на свой гейт, понимаете, и я видела, что написано было вроде как Орландо. Да? Я видела, что написано Орландо. И пока я с вами на лайвстриме сидела, там все орали,
Там очень часто говорили Пасахерос, Пасахерос, Пасахера, Пасахера. Я не слышала своего имени на самом деле. Но я, как вы помните, я сделала прямой эфир, потом у меня отключился интернет, и я потом опять купила интернет на целый час, и опять сидела с вами на прямом эфире. В это время кричали Пасахера, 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 Пасахера. Надо, кстати, послушать. Ну, возможно, я и услышу свое имя, если я на самом деле послушаю. Я завершила свой прямой эфир с вами и думаю, ну, еще мне до 14:40 еще долго. Времени было где-то час. Думаю, ну, вот как раз сейчас пойду на свой гейт. Хотя думала на своем гейте. Потом увидела, что на своем гейте уже Орландо не написано. И понять ничего не могу. Думаю, странно. Пошла на другой гейт. Там тоже Орландо не написано. Ничего понять не могу. Короче говоря, подхожу на тот гейт, где я сидела, и показываю свой билет. Говорю, вот, у меня написано Си-21. Этот гейт Си-21. Почему я не вижу, что у Орландо? Они говорят, ваш самолет уже улетел. И они мне говорят, он улетел уже, да, но с другого гейта. Понимаете? И я понимаю, что я сидела, мало того, что я на другом гейте сидела, то есть его поменяли в самом конце, так я еще и пропустила все. Улетел. Ну, ваш самолет, говорит, в 11:53. И я смотрю на свой билет и вижу, что у меня 2:40 это приземление, и мой самолет в 11:53, а времени час, прикиньте. Короче говоря, они... А я говорю, а что вы меня не позвали? Они говорят, мы вам кричали раз 5. Наталья Фалькона, но вы, говорит, не отзывались. Ну, вы понимаете? И они на меня смотрят, я на них смотрю, говорю, а что же мне делать? Они посмотрели в компьютер, говорят, мы вам дадим сейчас билет, вам ничего это не будет стоить, мы вам дадим его бесплатно, вы полетите в Форт Лаудердейл, а из Форт Лаудердейла вам нужно ждать до 9 часов вечера, и потом вы полетите в Орландо. Представляете, для того, чтобы доехать до Орландо, нужно 2,5 часа. Лететь до Орландо 45 минут, а сидеть и ждать следующего самолета 7 часов. И вот эти 7 часов я сидела, писала комментарии на канале обзорщицы. Не буду говорить этот канал, не ходите туда, но, в общем, писала и получала удовольствие. Конечно, я немножко расстроилась, знаете, из-за чего? Мои нитки все-таки все отвалились, и у меня, похоже, десна полностью раскрылась. Я посылаю фотографию доктору, говорю, у меня посмотрите, что творится. Он говорит, не переживай, никакой инфекции нет, полоскай, и все заживет за 4 дня. Но на самом деле, я думаю, что такого не должно быть. И я, когда вчера приходила к врачу проверять, я ему объясняла, говорю, у меня нитки, говорю, ну, как бы, очень, очень слабо завязаны. Он говорит, нет, все нормально. Короче говоря, после прямого эфира я пошла, попила кофе, и вместе с кофе эти нитки у меня отвалились прям на язык. Я языком-то трогаю, а у меня просто под десной кость я чувствую, представляете? В общем, я не знаю, придется мне опять лететь к ним или не придется, но мне обещали, что все будет нормально. Я уже чуть не ревела сегодня. Я говорю, да что же это такое-то, говорю. Я к вам прилетела и с нормальной опять десной, а вы мне что сделали-то? Ну, в общем, не знаю. Короче говоря, меня больше это расстраивает. И я вот под это все, когда прилетела уже в Форт Лаудердейл, отсидела, наверное, часа 3 или 4. Когда попила кофе, увидела, что у меня творится с десной. Уже хотела билет обратно покупать в Мексику, представляете. Винсенту звоню, Винсент тоже расстроился. Говорит, ну что же это такое? Ну, в общем, я не знаю, может вообще опять через 4 дня мне надо будет лететь. Если у меня не заживет, то получается, что через 4 дня я опять полечу туда. У меня вообще какая-то напасть вот на эту десну. Я не знаю, у Оксаны все нормально. У нее вообще ничего нет. Она говорит, у меня вообще ничего не болит, все прошло, все нормально. А у меня, я не знаю, что такое. Но я сказала, я к этому доктору больше не пойду. Не пойду я больше к этому доктору, потому что этот доктор мне сделал, у меня инфекция пошла.
Сейчас у меня нитки отвалились. Короче говоря, не знаю, я злая на эту клинику, я очень злая в данный момент. Еду домой в расстроенных чувствах. В общем, вот такая моя история. Вот такая вот моя история. Вместо того, чтобы прилететь в 4 часа, я прилетела в 12. Я дома буду в час ночи. Уставшая, с открытой десной. Ну и, в общем, не до шуток мне, девочки, сегодня. Не знаю, выйду ли я завтра на прямой эфир. Ой, кстати, да, вот, думаю, что-то еще хотела сказать. Насчет тестов. Тест у меня вообще никто... Винсент звонит, погодите. Короче, рассказываю. Тест у меня вообще никто не спросил. Вообще никто. Я уже этот тест всем навязывала. Говорю, тест-то вы у меня кто-нибудь посмотрите? Они говорят, нам не надо. Представляете, я говорю, ну что вам, десну что ли теперь показывать вместо теста? Я говорю, как так-то? Мне кричали, представляете, если бы я тест сделала за $150. Хорошо, вот этот дешевый сделала за 20. И то мне оплатила клиника, конечно. Но никому этот тест не нужен, девочки. Ну вот как-то так. Никто не спросил у меня вообще. Даже обидно. А я так переживала. Я знаете, что еще переживала? Что я в Форт Лодердейл приеду, а когда я полечу в Орландо, у меня уже будет больше 72 часов на тесте. И думаю, вдруг меня не пустят. В общем, еще и из-за этого я расстраивалась. Короче говоря, помогли хейтеры, потому что с хейтерами я повеселилась сегодня очень классно, потому что зашла на этот канал и писала им комментарии, причем комментарии писала абсолютно беззлобные, потому что мне казалось, это такая фигня по сравнению с тем, что со мной сегодня произошло. Поэтому, хейтеры, спасибо вам за то, что вы меня повеселили. Все, спокойной ночи всем, я вообще не знаю, я в трансе. В трансе из-за Десны. В трансе из-за того, что тест мой никому был не нужен. И вообще, мне сегодня плохо. До свидания. Короче, девочки, дорогие мои мальчики, рассказала все сбивчиво. Я 100% знаю, что рассказала сбивчиво. Все это собрала в кучу. Мысли у меня бегают, и я не успеваю даже, как говорится, сложить 2 плюс 2 сейчас. Я настолько устала. Я надеюсь, что я понятно все это рассказала, объяснила. Объяснила все это некрасиво, рассказала некрасиво, ну уж простите меня. Короче говоря, вы сейчас смотрите видео, а я буквально приехала пару часов назад. Вот все. Видео еще горячее, свеженькое вам. О моей невнимательности.